Всем здоровья, привет. Сейчас я решил записать очередной ролик по поводу предыдущего ролика, где я там писал про стойки, про накладки стойки. Вот. Хотел поехать к дилеру, но сейчас карантин, дилер, естественно, не работает. Вот. Ну, в принципе, я как бы причину этой, так скажем, щели, да, в принципе, ее природу понял. Вот. Что я, значит, сделал и обнаружил? Ну, как я ее устранил, ну, наверное, я ее не устранил, но смысл заключается в следующем. Сейчас покажу. Так. Вот стойка. Ну, сейчас щели нет. Сейчас ее нет. Вот. Вот, как бы ее нету сейчас. Щели. Вот. Сейчас ее нет. Вот. Но я понимаю, что это игра, как говорится, смена температур, холодная и горячая. Вполне возможно. Но что я сделал? Ну, в смысле, попробовал сделать. Я просто взял вот за этот конец стойки, вот ближе к стеклу, которая, значит, потянул ее на себя и вниз. И в этих местах, я так понимаю, там стоят клипсы, вот в этих местах, естественно, произошли щелчки, то есть она захлопнулась, и вот как бы стало все ровно. Насколько это ровно, ну я пока не знаю. Вот. Наверное, когда пройдет этот карантин или наступит послабление, я все-таки поеду с этой проблемой к дилеру. Все-таки им покажу это все дело. Ну, не знаю, чем там причина может быть. Ну, догадываюсь. Скорее всего, это, ну, можно сказать, я так предполагаю, что это кривые клипсы или там отошли клипсы. Вот. Конструкцию я эту не скрывал, поэтому я плохо представляю, что там может быть. Ну, скорее всего, в клипсах. Ну и, соответственно, холод, жара, тепло-холодно, тепло-холодно. Материал сжимается и расширяется. Ну, я так предполагаю. Так, парни, сейчас я с вами поделюсь еще одним моим случаем, частным случаем. Вот, частным случаем. Опять же, оговорюсь, машина мне нравится, еще раз буду повторять. Вот, машина крутая, чтобы вы все не подумали, что я ее сейчас буду, типа я ее критикую или еще что-то. Нет, я не критикую. Я просто делюсь с вами своим опытом, вот, который постиг меня, скажем так, нюансы этого автомобиля. Значит, что хочу еще сказать. Значит, когда я купил автомобиль, в основном я ездил, ну, с музыкой. И как-то зимой я поехал без музыки и как бы услышал стук такой, не на продольных котиках, не на продольных, а на поперечных котиках. Я как бы услышал такие стучки в салоне. Вот. Но так как я сразу оговорюсь, я глухой на одно ухо, вот, поэтому мне трудно определить, откуда этот звук идет. Вот. Но мне он казался, что идет справа сзади. Вот. Справа сзади. Ну, мне казался, да. Естественно, я посадил человека, который слышит на оба уха. Естественно, он тоже сел. Он сидел на месте пассажира. Также он сидел сзади, справа. И тоже говорил, что стук идет справа, сзади. Вот. Но
Есть на этой машине маленький грешочек. Это замки. Замки, как оно, задних спинок сиденья. Они иногда как бы постукивают. Вот. Ну, эту проблему как бы лечат изолентой, там 2 мотка изоленты. И как бы этот стук на продольных, опять же, кочках, он как бы пропадает. Вот. Ну, я сразу подумал, ну а чё, надо замотать и все, и как бы стук пройдет. Вот, замотал я эти петли задних замков, задних сидушек дивана, назовем так. Вот. Ну, как ни странно, стук не прошел. Вот. Ну, тут я стал думать, размышлять, как говорится, искать. Вот. Что? Ну, естественно, я все выкладывал из багажника. Ездил потом. Стук не пропадал. Вот. Складывал сиденье, естественно. Ну, стук не пропадал. Но хотя смысла не было их складывать. Вроде на всех форумах известно, что эта проблема устраняется путем вот, наматывания изоленты на замки. Вот. Ну, как бы думал, также я скрывал, ну, не совсем скрывал пол багажника с правой стороны, откручивал там винты, смотрел, может быть, там что-то, как бывает обычно на производстве, может, что-нибудь осталось, может, там какой проводок, может, еще чего. Вот. Ну, естественно, все нормально, все закручено, все пучком. Вот. Так что я сделал? Сейчас покажу. Значит, ну, вот это все знают. Значит, открываем спинку заднюю. И вот здесь вот наматываем изоленту. Вот здесь вот наматываем изоленту. Естественно, этот стучок потом пропадает. Но, как я говорил, у меня ничего не пропадало. Как стучало, так и стучало. Вот. Так что еще может быть, парни. Берите на заметку. Открываем заднюю крышку багажника. И вот тут есть такие вот резиновые баферы. Вот. С этой стороны. Вот с этой стороны. Ну, естественно, с этой стороны. Вот. Так вот, эти у меня резиновые баферы, они были сильно закручены. И, естественно, у меня получается, что на продольных кочках, вообще на кочках, я так понимаю, так как крышка сидела неплотно задняя, вот, и она гуляла и играла, и, соответственно, там замок, наверное, неплотно сидел на петле и издавал звук. Вот, так, когда я эти баферы, ну, они как бы имеют свойство закручиваться и выкручиваться. У меня они были тупо закручены. То есть крышка, единственный плюс это был то, что крышка хорошо закрывалась. Я даже удивлялся, почему у меня задняя хлопушка так круто закрывается, а у других моих, скажем так, товарищей, у Джелиатоса дверь задняя немножко туговато закрывалась. Ну вот, короче, в этом вся была проблема. Выкрутил я баферы, крышка стала закрываться плотнее, ну, потуже, скажем так. Но зато у меня пропал этот стук. Вот все, что я вам хотел как бы сказать. Вот, может быть, кому-то это все пригодится. Ну, пока все. Всем пока.